Вітаю вас, шановні, в ефірі програма Доброго вам здоров'я! Мабуть, нема в світі на сьогодні людини, яка б не знала, що таке СНІД. Чума ХХ століття вже перешагнула у 21-ше і впевнено крокує і далі. Взагалі, на сьогодні тучиться багато розмов, що такої хвороби взагалі немає, а вона все більше косить людей і все більше смерті приносить. В усякому разі, той статус, який має людина ВІЛ-інфікована, вона не додає оптимізму, не суспільству і не самій людині. Але на сьогодні медицина вміє керувати цим процесом розповсюдження, коли ВІЛ залишається у такому статусі і не переходить у страшну інфекцію, як спід. СНІД взагалі на сьогодні кажуть, що Україна посідає одне з лідируючих місць в Європі. Що відбувається? Чому ми е, сьогодні не можемо це зупинити? Чи все ж таки е, статистика може е, щось неправильно вираховує? Е, кажуть, що і Росія і Україна єдине дві країни у світі, які поки що не прибороли е, цю. Поширеність цієї хвороби, вона все поширюється і поширюється. Чи так це і як справа у Харкові? Що ми можемо говорити про Харків і область, на якому ми місці в Україні? Про це та про інше ми поговоримо з головним лікарем Харківського обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Олександром Черкасовим. І вітаю вас, Олександр Петрович. Добрий вечір. Про что свидетельствует статистика? Что мы имеем на сегодня? Ну, прежде всего, я хочу поблагодарить, что вы меня пригласили непосредственно на накануне такого дня, 1 декабря, когда этот день, вы знаете все, день солидарности с ВИЧ-инфицированными пациентами. Статистика, безусловно, это, она правильно гласит, и все цифры показывает, но то, что вот вы говорите о поширенности, она, все-таки с каждым днем она уменьшается, уменьшается, то бишь то в те процессы, которые проходят у нас в Украине и непосредственно в Харьковской области, эпидемия вид спида стабилизируется. И это, безусловно, благодаря всем программам, особенно это национальные программы, которые у нас ну, сейчас она заканчивается 2009-2013 и каждый раз ее утверждают на пять лет. Да, финансирование как государство да понятно. Глобальный фонд тоже помогает нам через своего реципиента, реципиента э э э э международный альянс, который э закупает и некоторые препараты, и, э оборудование и нам все-таки ставят во все регионы э Украины, в том числе и в Харьковский регион. То, что вы говорите. И статистика, да, потому что мы работаем, что ну, статистика должна быть, потому что мы знаем, какое количество обследуется людей, какая обращаемость наших жителей Харьковской области к нам. Если, например, в 2004 году обращаемость была где-то около 4 тысяч, то в этом году свыше 30 тысяч. свыше 30. То, что, безусловно, диспансерная группа увеличивается. Каждый, каждый год, и это правильно. Почему? Потому что вы, вы, выявляемость – одна цифра, а на диспансерный учет люди мало становятся, потому что все-таки э, люди, наши пациенты, мало осознают ту проблему, которая есть. Безусловно, то, что цифры, вы, вы говорили, что в интернете написано, что нет такого заболевания, такое заболевание есть. И если мы видим каждый день наших пациентов, и мы им оказываем эту помощь, и мы видим, как с учетом того, что они получают антиретровирусные препараты, это в достаточном количестве они у нас э, есть в центре СПИДа, как и во всех центрах СПИДа других регионов. И мы видим по дополнительных методах исследования, что если картина крови улучшается, то мы видим, что это люди живут. Потом то же самые хорошие факты, которые есть, те люди, которые узнали свой вид статус, они э, уже стоят на диспансерном учете, ну и так получается по, по, по судьбе, что они знакомятся у нас в центре СПИДа, они женятся и рожают здоровых деток. Это тоже очень радует. И видно, что мы что-то делаем для блага и здоровья этих людей. Ну, может, тому, э, вони они не стают на диспансерный облик, потому что э, пока это у стадии вил. Це не має ще такого прояву. Так ще не дуже турбує. Людина взагалі-то цілком здорова. Ну там інколи щось може траплятися, але вона в цьому статусі, не, не лікуючись, не контролюючи нічого, може ходити певний час і може досить довго. так? Да, спасибо за такий хороший вопрос, нібисвіса на жизнь. И, безусловно, аудитория это больше всего будет районы области, ну, понятно, и город Харьков, дай Бог, чтобы увидели и услышали. Мы всегда стремимся, чтобы, и когда проводится дотестовое консультирование, все, все медики э, Харьковщины, они знают, что такое 415 приказ. Да, благодаря Департаменту охраны здоровья, благодаря и нашим координационным советам, которые мы выезжали, при Департаменте охраны здоровья существует координационный совет медицинский, где мы выезжаем в районы области. Не каждый год мы кури... то, что у нас есть курация, как у врачей спеццентра, также и фтизиатры, наркологи, инфекционисты выезжают, курируют, и потом мы выезжаем непосредственно на, на, места и проводим эти традиционные советы. И мы уже научили наших медицинских работников в районных больницах, так называемые сейчас семейные врачи, первые на ланка, они все знают, потому что существуют так называемые спид-индикаторные заболевания. И если профосмотр делает врач семейной медицины, то он же его осматривает. То бишь это э, да, температурные, температура, это кожа видимые слизистые, и он знает, что такое спид-индикаторные заболевания. Плюс на базе центра спида находится кафедра дерматологии и вид спида Харьковской медицинской академии после дипломного образования где ежегодно проходит свыше трех тысяч курсантов. То бишь курсанты это как молодые врачи, которые интерны, э, будущие наши коллеги. И те врачи, которые проходят предаттестационные курсы. Да, шестичасовые э, лекции, но этого достаточно, чтобы в, в, впустить ту это, информацию, которую должны знать врачи наши. И на аттестациях на аттестациях, когда аттестовываются врачи. Один из вопросов, самых главных, это или проявление вид СПИДа, или клинические непосредственно, или в неврологии, там какая патология, те же инф инфекционные болезни. И врачи все это знают, так что нас это очень радует. Что не только нашей молодежи, но, безусловно, в первую очередь, это медработников. Тобто, якщо е, лікар е, бачить перед собою таку е, картину, яка м, може на, на е, наштовхнути на, то, да, на, на думку, да. що це може бути е, ВІЛ, так В тоді случае, він да. посилає Спасибо. він, говорить людині, пацієнту, що це може бути і чому йому треба перевіритися. В цьому випадку, те, що я 415-й приказ, і кожен медицинський працівник Да, и врач, и, безусловно, и, мед, и медицинская сестра, то же самое, она может даже провести так называемое дотестовое консультирование. Uh -huh. Да, может провести и социальный работник. И, у нас очень часто сейчас, ну, очень много неконсультантских структур, которые знают и понимают проблему ВИД-СПИДа вообще в мире, в Украине, непосредственно в Харьковской э, области. Значит, здесь врач, ну, я буду остановиться на врачу, он индивидуально проводит беседу с пациентом, она может длиться 5 минут, 10, 20, 40 минут. И он рассказывает непосредственно все о э, этой инфекции, то бишь о ВИЦП, о, ВИЦ о ВИЧ-инфекции. И потом непосредственно он доносит информацию, какие могут быть последствия. И он э, входит, ну как он не то, что в душу лезет, лезет пациент, он просто ему рассказывает. И пациент уже сам по себе. Может быть, он знает, что он. он были у него беспорядочные половые связи. Может быть, он когда-то пользовался инъекционными наркотиками. Но здесь врач ему доказывает, что это может быть. И он ему советует, чтобы он сдал кровь на ВИЧ-статус, определить ВИЧ-статус. Да, в этом случае, если пациент, может, не верить, он может пойти анонимно сдать этот, этот анализ. Не обязательно в центре СПИДа. В каждом лечебном учреждении, как города Харькова, так и в районах областей, этот человек может прийти и сдать кровь анонимно. Но больше всего, конечно, приезжают к нам в центр СПИДа или, с учетом того, что следят, у нас очень часто проходят различные акции, где мы выезжает у нас мобильная амбулатория, негосударственные структуры, и мы обследуем быстрыми тестами. Да, безусловно, это не стопроцентная гарантия быстрым тестом обследовать. Но можно сказать, что на 95% это хороший анализ. Если он отрицательный, то можно сказать, что он уже отрицательный будет. Если есть какие-то сомнения, то врач говорит, проводит после тестовое консультирование и рекомендует обратиться этим людям непосредственно в центр СПИДа, где, опять же таки, могут анонимно пройти обследование, потому что у нас вся аппаратура, которая есть в мире, у нас она есть в центре СПИДа. И анализы бесплатные, опять повторяю. Я не хочу, чтобы ходили в частные лаборатории. Кто-то ходит в частные лаборатории, когда доступность есть у нас в центре СПИДа в частных лабораториях может быть там и просят какие то копейку денег за этот анализ но вы, если наши люди приходят они сдают кровь через день или через два дня они приходят и получают повторную консультацию врача инфекциониста то бишь проводится после тестовое консультирование ну и там безусловно уже знать и он будет знать какой у него статус и этот пациент и становиться ему на учет ну желательно, конечно, становиться на учет, чтобы быть под контролем все время наших врачей. То есть, где-то раз на год, или на год, треба приезжать и сдавать анализ. Мы же боремся чи... за здоровый образ жизни и за духовность отношений. В этом случае, если да, есть такое ну, слабость, что часто беспорядочные половые связи или, да не дай бог, инъекционные наркотики, то, безусловно, надо приходить чем чаще, тем лучше. Не, якщо вже її статус, если человек уже подтвердил ее статус, есть, если подтвердили, то как часто треба да. до вас звертатися? Значит, непосредственно зависит, там, ну, в смысле, есть клинические проявления, да. Первая стадия, вторая, третья, mm -hmm. четвертая. Когда мы полностью обследуем наших пациентов, безусловно, это и рентгенограммы, это мокрота на э, палочке Коха, как, как говорится, да, это туберкулез, и непосредственно еще есть э, торч-группа, оппортунистские инфекции, то мы обследуем и наблюдаем этих пациентов. Своевременность назначения любого лечения, и это все проходит на базе центра СПИДа. Непосредственно, еще раз повторяю, что вся терапия, которую мы назначаем нашим пациентам, это все бесплатно за счет государства или за счет гуманитарной помощи, которую мы получаем ежегодно, можно сказать, ежеквартально, ежемесячно. Вот буквально сегодня мы тоже получили препараты от, от Международного альянса. Mm -hmm. То есть мы заявками пишем, и идет распределение, и это мы все даем. Тобто людина, яка має е, віл статус, Віту, віл -статус. А, вона може отримувати, якщо в цьому є необхідність, лікування безкоштовно. А, а, чи настає той період у людини, коли вже не потрібно лікуватися? Чи вона все життя повинна отримувати цю терапію? Ксажалінню, ксажаліню, да очень хороший вопрос. Да. спасибо за те вопрос. Ксажалінню, пока. наши пациенты, это, при которые принимают антиретровесную терапию, это пожизненная терапия. Пока препаратов новых нет. Но то, что я говорю, да, вырабатывается приверженность у этих пациентов. Да, сначала мы им назначаем на 10 дней терапию, потому что схем лечения очень много. Получается, что, может быть, какие-то будут побочные явления.